самом деле там за спиной народа делали происходили события, которые вот сейчас только вскрываются. И благодаря этому мы можем узнать свою реальную, настоящую историю, и мы можем узнать свое положение, свои статусы, свои титулы. И мы, самое главное, мы получаем возможность правильно сориентироваться и принять правильное решение. А какое? Вот мы с вами подошли уже к тому, что мы уже видим, наша воля работает, но мы не знаем до сих пор свой статус. И мы в позапрошлом эфире мы спрашиваем, где эти отроки Божьи, кто такие отроки Божьи. Мы уже выяснили, что есть свободно рожденные, есть верноподданные граждане СССР, есть отроки Божьи. Свободно рожденные понятно, верноподданные граждане понятно. Где отроки Божьи? Кто такие отроки Божьи? И где нам их найти? И вот сегодня вышло это постановление, и я вам зачитываю, я потрачу немножко времени на это, но вам это понравится, я вам обещаю. Вам понравится, даже если мы немножко задержимся. Смотрите, что пишет, значит, ЦК КПСС. Я возьму другие очки. Вот нам на страничке 36 заключительное положение. Вот что пишет ЦК КПСС. ЦК КПСС и Совет министров СССР подтверждают достоинство, честь, титулы и права киргизов как достойных потомков своих славных предков в семье русских народов, которым от неба и Творца принадлежит вся власть на земле, как отрокам Божьим. О чем киргизы доказали в прошлом со времен великого Манаса и должны подтверждать в будущем на все времена. Там дальше. Значит, смотрите. Когда было извещение Эстонская ССР, Туркменская ССР, там речь шла о таком положении правовом людей, как инородцы, иноверцы, обыватели, челом бьющие. Я подробно не рассказывала вам это, но это так. Если вы зайдете, там вы увидите. Еще раз повторяю. Инородцы, иноверцы, обыватели и челом бьющие. Здесь они пишут, обращаясь к киргизам, что это отроки Божии, достойные потомки своих славных предков в семье русских народов. Попозже мы разберемся, что такое русские народы, от чего они зависят. И вот мы, это на 36-й страничке, а теперь начинаем с первой странички и смотрим, кто такие киргизы. Киргизы, как автохтонный народ из семьи русских народов по происхождению, входящий в семью русских народов, являются потомками великого Манаса, имели с 552 года государственность, как тюркского каганата, как государства, там на Тянь-Шане, племена, это мы не будем рассматривать. Вот если захотите, заходите на правосудие нет, там можете ознакомиться с этой работой. Смотрите дальше, что они пишут. Вот понимаете, я хочу вам сказать, в другой ситуации мы бы никогда не получили эту информацию. Информация эта, ее просто, она в закрытых архивах там где-то. Никогда в жизни бы нам. А сейчас нам, пожалуйста, печатают. Значит, дальше. Киргизы были признаны, смотрим, слушаем внимательно. Киргизы были признаны, киргизы подтвердили свои титулы и права как верноподданных и отроков Божьих, восходящих к славной, первородной и благородной породе славян. Киргизы. Дальше. Киргизы были признаны благородными потомками славян, великой расы, как победителями
великого дракона и стороной мирного договора о сотворении мира в звездном храме 7528 лет назад, после которого киргизское племя Чуджени стало законным правопреемником и правопродолжателем Китайской империи и династии Великого Дракона. Остановимся здесь. Значит, киргизы, вот когда мы говорим, да, киргизы признаны стороной договора при сотворении мира в звездном храме. Вот эти киргизы, вот там киргизы, которые сейчас их грабят еще хуже, чем нас. Но тем не менее, посмотрите, что здесь написано. Они сторона мирного договора, и они являются, вот тут написано, правопреемником и правопредолжателем Китайской империи и династии Великого Дракона, как победители. И они являются потомками благородных славян. Когда они писали про туркмен и про эстонцев, они этого не писали. Они писали иноверцы, инородцы, там много чего. А здесь они пишут вот так вот. И значит, репарации, контрибуции, причитающихся и принадлежащих, им предоставлена возможность киргизам осуществлять надежное хранение золота и иного имущества победителя, указанного как имущество, контрибуции и репараций, причитающихся и принадлежащих великой расе, потомками которой признаются киргизы. Одни из потомков вот этой великой расы, значит, когда мы, помните, говорили о том, что война великого дракона и великой расы, мы спрашивали, где эти потомки великой расы. Так вот, одни из потомков великой расы – это есть киргизы. Дальше, тут написано там, чего они владели, какие титулы, там, как образовывалась Киргизская республика. Это нам не надо. Теперь дальше. В 1978 году была принята и утверждена Конституция Киргизской ССР как общественный договор верноподданных и советов с инородцами, приобретающими гражданские права населения СССР. То есть, каким образом вот эти отроки Божьи, там указано до этого, они там приносили эти присяги, клятвы, их предки приносили. Но по сей день, вот когда сейчас говорят, что делать с Китаем, да нам с Китаем не надо даже разговаривать, нам надо разговаривать с киргизами. Киргизы являются, вот тут вот написано, историческое, тут, я же чуть-чуть вам читаю, до этого тут расписаны там, как это все происходило. Киргизы являются потомками, и они являются правопреемниками и правопродолжателями Китайской империи. Понятно? Нам с киргизами надо разговаривать. А они им почухали по ушам также, и там Китай хозяйничает так же, как и хозяйничает в этом самом, в Сибири. А на самом деле права принадлежат киргизам. Киргизы являются вот тут вот, значит, стороной договора по сей день, стороной договора о сотворении мира в звездном храме. Вот с кем надо разговаривать. И вот чьи права нам надо восстанавливать. И вот когда мы говорим о том, что рука об руку надо с нашими народами выходить из этого ужаса, то это как раз вот это подтверждение. Это же пока просто только про киргизов. Дальше же, я так думаю, они будут про другие республики сообщать, что там у них, какие у них титулы. Но у киргизов
титулы, мы там дальше посмотрим еще, там есть, они сыны неба, тут так указано, они сыны неба, потомки благородной породы славян, они являются правопреемниками и продолжателями Китайской империи и династии Великого Дракона. Кто там ими сейчас управляет? Сейчас мы посмотрим. Так, вот тут вот, значит, свободно рожденные на 25 лет, ну это мы... Как их загоняли вот в этот римский статус, обязанные покинуть, аптироваться, депортироваться, если они там... Ну, люди знать не знают. Значит, дальше. Доходы Киргизской ССР использовались советским правительством для целей пополнения мобилизационного бюджета СССР, формирования трастовых, церковных, секретных и специальных фондов СССР, а также для завершения внебюджетных расчетов и платежей с лицами, лишенными, утратившими или вышедшими из советского гражданства, там тра-та-та. Так, дальше. Для целей надлежащего удостоверения, подтверждения, погашения титулов и прав советского гражданина и бенефициара в международных секретных, церковных трастах и фондах, причитающихся Союзу СССР, отрокам Божьим, верноподданным гражданам СССР с 1302 года и инородцам Российской империи, подтвердившим свою верность, честь и достоинство клятвам, присягам, обетам предков, а также воинской присяге, чтобы потомки по священному закону, канонам церковного и международного права могли быть признаны свободными и свободно рожденными. О чем это говорит? Значит, так как они по праву рождения являются потомками и прямыми наследниками вот этого династии, китайской династии и Великого Дракона, и они, значит, им было поручено хранить казну вот этой великой расы, всей великой расы, во времена Советского Союза так оно и было. И Киргизскую республику они так и сделали, хранителем вот этих вот всех трастовых денег. И когда они вышли там из Совета, ну они не вышли, но когда они хотели, я так вот своими словами сейчас немножко вам скажу, чтобы долго не читать, когда они ушли, ну развалился Советский Союз, там начался дерибан вот этих вот документов, не сами деньги, а документы сами находились там. И вот эти вот бесконечные кризисы, что были в Киргизии, как раз связано вот с этим. Там принимали участие многие. Ну, что там в результате получилось, стырили они эти документы или нет, неизвестно. Но Киргизию использовали вот как казначейство, вот казначейство Советского Союза и всех вот этих вот документов, которые, представьте, 7528 лет, они до сих пор находятся в работе, все как положено. Нам рассказывали про демократию, коммунизм, социализм. На самом деле все происходит совершенно по-другому. Вот где оно все происходило. Там идет речь только о деньгах. Деньги, деньги, аннуитеты, авуары, там люциферы, там трасты, там эти общества Иисусы, металлы, золото, драгоценности. Только так. Так, дальше мы смотрим. Для нас что важно? Очень важно для нас вот что. Так. Кто же выступил гарантом? Вот мы сейчас готовим большой спот, мы стремимся к своим целям, и вот посмотрите, что происходит. Рода и старейшины киргизских родов выступили гарантами и попечителями, отвечающими перед советами, верноподданными и благородными и первородными потомками славян, как великой расы, еще раз, потомками славян как великой расы и свободно рожденными, опять эти свободно рожденные, в обеспечение и залог предложили все права и титулы имущества, недвижимости, блага, плоды и результаты
полученные киргизами в Союзе СССР. Союз СССР. Не СССР, а Союз СССР. ТРАСС. Но это ТРАСС. Так вот, смотрите, кто может гарантировать, вот когда сегодня мы говорим, нам нужен сход, нам нужно восстановить свой род. Зачем? А вот смотрите, кто может гарантировать что-то? Да никто, кроме родов, никто, кроме старейшины рода, никто. И вот тут вот перед потомками славян как великой расы. То есть на сегодняшний день, когда мы с вами говорим, все славянские рода – это потомки великой расы. Другое дело, кто относится к этим родам, кто не относится. Когда люди сейчас ищут основы своих родов, они правильно абсолютно делают, потому что никто ничего не сможет гарантировать. Вся земля, запомните, вот сейчас там вышли ролики о том, что там разбирать территории, не территории. Никаких территорий, никаких рубежей, ничего там нечего искать. Вся земля является родовой землей, запомните, как отче наш. Нет рода, нет земли. Понимаете? Никакие там общины не помогут, ничего. Родовую систему восстановить. Сход, старейшина и эти рода восстанавливают. Род он один, там есть просто, ну, по территории. Род один, русов. И вот здесь четко и ясно. Вы представляете, все активы мира, только рода и старейшины киргизских родов выступили гарантами. Остальные не могут. Дальше идем с вами. Так, декларация о государственных суверенитетах. Когда вот сейчас вот некоторые наши друзья говорят, декларация о государственном суверенитете РСФСР, вот слушайте, что такое декларация о государственном суверенитете. Когда мы обращаемся к таким понятиям или там говорим о чем, надо понимать, о чем мы говорим, потому что там даже не двойной, не тройной, там десятерной смысл и подковерные какие-то там фокусы их. Значит, 15 декабря 90 года законом Республики Кыргызстан, там, принята декларация о государственном суверенитете Республики Кыргызстан. Там она не подписана, Но дальше. С учетом того, что с 1933 года декларации используются для регистрации народов, заявивших о государственности, суверенитете и независимости, для регистрации их по конкордату Третьего Германского рейха и Римского понтифика, для регистрации таких народов в качестве добровольных и долговых римских рабов, известных под именем сарты, босяки, бедные, нищие, батраки, как трофейное население, подлежащее после этого аптации, депортации сувереном. Вот вам что такое декларация о государственном суверенитете. Когда они это принимали, они сами добровольно, вот эти вот негодяи, которые разваливали страну, они загоняли народ, отроков божьих, загоняли под римскую курию и германский рейх. Потому что тут с 1933 года, вот они нам сообщают, с 1933 года это положение существует. Они нам его не объявляют, но они этим пользуются, они это знают. А мы, декларация о государственном суверенитете. Какой суверенитет? Вот берите и читайте. Дальше. Что такое старейшин? Вот когда мы готовимся к сходу, нам обязательно это надо делать. Каждый, кто не понимает этого, это или параноик, или шизофреник, или какие-то нездоровые, невменяемые люди. Значит, вот он совет старейшин киргизов. Мы сейчас рассматриваем киргизов. Почему? Потому что они названы и подтверждается, что это отроки Божьи, что они потомки благородных славян, что они являются, значит, держателями, хранителями вот этих документов, как хранители вот этих активов великой расы. И вот совет старейшин. Им разрешили, подтверждают здесь, что государство их, значит, вот это СВПО, честно говоря,
когда оно появится, у нас к ним будет очень большие вопросы. Что-то, вот смотрите, что он пишет. Вот это СВПО, СССР приветствовал образование системы местного киргизского самоуправления не иначе, чем как Совета старейшин киргизов, который обязан от имени рода и славного предка Манаса, это богатырь ихний был Манас, он был при подписании вот этого мира в звездном, договора о мире в звездном храме. Так вот, они приветствуют, что киргизы могут управляться советом старейшин, а русы что, не могут? У нас 282 статья есть. Где вы этот СВПО, где вы были и почему вы приветствуете у киргизов, а у нас вы не приветствуете? Ничего-то вы нам не написали еще про это. Значит, дальше. Так. Славного предка Манаса, его потомков и подданных провозглашать, подтверждать, удостоверять и свидетельствовать, что для каждого киргиза закон Киргизской ССР носит силу меморандума, декларации, общественного договора, основного родового закона киргизов. Так, значит, является приказом, а для остальных лиц по ЮЦЦ является офертой, предназначенной для акцепта или отказа от прав киргизам. Так, значит, они приветствуют, что у киргизов... Так, сейчас минуточку. У киргизов может быть совет старейшин, а у русов нет. Открыла окошко, а то мне жарко здесь. Так. У русов почему-то совета старейшин нету. А киргизам они, значит, приветствуют. Теперь, смотрите. Совет старейшин киргизов является источником права киргиза. Совет старейшин считается коллективным главой киргизской нации и его государства, делегирующим государственным органам и главе государства часть своих прав, полномочий и правомочий, осуществляет родовой надзор и применяет к ним меры принуждения как судей рода киргиза. Еще раз, своими словами. Совет старейшин, тут говорится про киргизов, но мы говорим о родовом праве сейчас, как оно вот работает. Вот совет старейшин киргизов является источником права киргизов. И он является и судьей. Понимаете, вот когда нас таскают сейчас по вот этим судам, РФ, это полное беззаконие. Почему беззаконие? А потому что у нас нет старейшины, потому что у нас нет родовой системы, потому что нами управляют какие-то негодяи и мерзавцы. Вот и все. Дальше смотрим. Так. Решения и акты Совета старейшин киргизов считаются скрепленными кровными узами, принимаются в интересах народившихся киргизов, не могут быть отменены рожденными обязательно для исполнения всеми не могут быть отменены, обязательны для исполнения всеми сотворенными. Еще раз прочитаю вам. Решения и акты Совета старейшин киргизов считаются скрепленными кровными узами, принимаются в интересах киргизов, не могут быть отменены, обязательны для исполнения всеми сотворенными. То есть Совет старейшин принимает решения, и они обязательны для исполнения всеми сотворенными. А где эти сотворенные? Вот мы выяснили уже про отроков Божьих, нам придется искать, где же эти сотворенные, которые обязаны исполнять решение Совета старейшин. Это родовая система. Вот дай Бог здоровья киргизам, мы хотя бы вот по ихним вот этим вот признакам узнаем, что для нас тут. Так. Еще момент, смотрите. Совет старейшин выражает волю киргизов, чтобы они не стали сартами, сохранили право как автохтонное арийское племя Тартарии,
То есть киргизы – это арийское племя. Хотя они узкоглазенькие, не голубоглазенькие, но они являются автохтонное арийское племя Тартарий, арты, как государствообразующие нации и народа мира, уважающих первородные и благородные рода славян, чтобы киргизы, достойные под небом и властью Творца, жили в мире и владели всеми правами гражданина СССР, до скончания веков признавались достойными потомками великого Манаса, а территориальные владения которых распространялись до Тихого океана, включая Корейский полуостров и остров Хоккайдо.